Земля входит в новую фазу космической эволюции. Происходит смена мировоззрений и смена парадигм жизни. Гармония и целостность выходят на передний план и проецируются на все виды человеческой жизни. Предвыборная программа политической партии «Всеукраинское объединение Громада» учитывает реалии нового времени, мудрость древних традиций и фундаментальные ценности человеческой жизни. Ее цель – создать другую реальность, гармоничную с природой, инновационную модель общества третьего тысячелетия и на этой базе построить в Украине рациональное государство. Для многих участь Громады в нынешних парламентских выборах была несподиванкой. Мы идем До вас на вибори, здаючи екзамен впродовж останніх п'яти років тої праці, якою ми займалися. Це перш за все розробка нової програми майбутнього України, стратегічної програми. Це можна сказати не передвиборна сьогоденна програма. Перш за все, ми спираємось на глибокий історичний досвід. Народів які жили на цій території впродовж останніх п'яти тисяч років, це і Трипілля, і Арата. Ми спираємось на той ґрунт, чому Україна має 25% найкращих чорноземів світу. Ми виходимо з розуміння того, що такі прекрасні чорноземи це не є власність і надбання лише нашого українського народу. Це є власність і надбання всього людства. І якщо ми зрозуміємо свою відповідальність за дбайливе використання цієї землі, то в нас є майбутнє. Програма отримала високу оцінку двох видатних українських вчених: академіки Володимира Павловича Шевченка. І Игорь Рафаиловича Юхновского. Это просто вселяет в нас уверенность в том, что мы на верном пути. Нарушение законов природы приводит к тяжелым последствиям. Поэтому в программе партии «Громада» сделан основной акцент на создание экокультуры — системы гармоничных взаимоотношений людей между собой и окружающей средой, рационального использования природных ресурсов. Мы распочали свою работу пять лет назад. За дорученням нашого лідера почалася серйозна кропітка робота над розробкою цієї програми. В її створенні приймали участь науковці, науковці в основному Дніпропетровської області, Полтавської області, Донецької області і інших регіонів України. За великим рахунком, деякі елементи цієї програми вже почали активно впроваджуватись в життя на території всієї України. Началось это в прямом и переносном смысле с нашего порога, древнейших в мире выходов гранитных скал на поверхность земли, Днепровских порогов. Именно здесь, вдоль русла Днепра, между Днепропетровском и Запорожьем, планируется строительство экополиса Ирии на Днепровских порогах. Политическая партия «Громада» планирует на этой базе создать научный центр, разработать стандарты и критерии экокультуры, а также концепцию рационального развития Украины в соответствии с правилами и законами физической экономии. Имея сильную команду профессионалов и надежных партнеров, она способна решать поставленные задачи. Программа ИРИСАТ или программа Экополис Непрусских пороги может стать крупным международным проектом по привлечению инвестиций в этот регион, по созданию здесь образца новой цивилизации, по созданию здесь принципиально иной архитектуры, потому что она резко будет отличаться от того, что мы, мы как говорится, видим вокруг себя в обычном городе или селе. Это архитектура, возрождающая научные достижения древности, которые по своей сути превосходят современные достижения. Такие проекты нуждаются в новых финансовых системах способных работать с направлениями, которые несут в себе общечеловеческие ценности и нацелены на будущее. Подобная структура должен стать инновационный банк, целью которого будет анализ и разработка проектов, которые решают глобальные вопросы, глобальные вопросы в области экономики, в области экологии, в области улучшения качества жизни человека на земле. И надо срочно прекращать использование наших богатств, наших недр для производства так называемого первого передела, когда мы реализуем на внешние рынки не продукцию машиностроения или продукцию земледелия, а производим только, скажем, первичную, самую грязную в сфере экономики партия Громада планирует создать систему производства и реализации экологически чистой продукции, полученной методами природного земледелия. Природное земледелие это обработка земли органическими, биодинамическими, энергоинформационными методами без использования химии. В настоящее время на мировых рынках есть дефицит экологически чистого продовольствия, а в Украине есть все возможности для производства и реализации чистых продуктов. Примером этому служит 30-летний опыт предприятия «Агроэкология». Что ж нужно для того, чтобы органическое землеробство набуло свое поширение в державе? Ну, прежде всего, закон. Но ну, сейчас все же ишло в химию. І для того треба природне землеробство його треба захистити і прийняти закон. Органічне землеробство потребує таку всівозміну, в яку входять обов'язково багаторічні трави, зайняті пари. А там на цьому ж не зерно росте, а кормові культури. Корм. І цей корм використати тваринам. І господарство буде туди розвиватися. І природне землеробство потрібно для людей, для землі, для життя. И че, чи это выгодно, чи не вигодно, а его же нужно будет делать. Сделать украинские продукты мировым брендом, эталоном качества, создать международные торговые сети по поставкам экологически чистых продуктов – вот еще одна важная часть задачи по развитию природного земледелия. Загрязнять землю станет уже экономически невыгодно. Таким образом, будет постепенно происходить экологическая очистка территории Украины и оздоровление нации. По определению Всемирной организации здравоохранения, здоровье ⁇ это состояние полного физического, психического и социального благополучия. Что необходимо для этого? Для этого нужно здоровье сделать главной ценностью, то есть выполнить то, что написано в третьей статье Конституции Украины, что здоровье является самой большой ценностью государства. Украина богата не только землей. Ну, також умними, талантливими і образованими людьми. Однією з особливостей якраз програми і головною метою є розвиток інтелекту української нації. Без розвитку, власне інтелекту неможливо майбутнє а проблема майбутнього жодною програмою сьогодні в Україні не вирішується. Новая экономическая модель государства будет базироваться на производстве и торговле на мировых рынках инновационными идеями, изобретениями, новейшими технологиями. Для этого планируется создать сеть НИИ и КБ, опытно-экспериментальное предприятие для разработки, испытаний и поставки на рынок новой техники и интеллектуальных технологий. Знання Сергія Подолинського, Володимира Вернадського, Миколи Руденка нас спонукали до вироблення програми, яка б ґрунтувалася на збереження законів, які б забезпечили гармонію людини та природи. У нас з вами є всі условия для того, щоб жити щасливо. Ми щедро даріни природними багатствами. Історія нашого народу насчитує щитуває свише п'яти тисяч років. уходя корнями в культуру Араты и Триполия. А ведь Арата была цивилизация, которая умела преобразовывать космические энергии. У нас трудолюбивый, одаренный народ, высокий уровень образованности, широкая сеть диаспоры во всем мире. Мы можем жить достойно и гармонично. Что розуміє под собой программа? Два главных задания мы видим перед собой. Это торговать на световых рынках не надрами и живым товаром, а торгуватими продуктами землеробства и науковими идеями, які здатні продукувати оці чисті, світлі люди. Осуществление программы, предложенной политической партией Всеукраинское объединение «Громада», позволит занять Украине достойное место среди прогрессивных стран мира и качественно поменять имидж государства к лучшему привлечь к совместной работе и консолидировать вокруг общих целей широкие слои украинского народа и, в первую очередь, молодежь. Это поднимет дух нации в Украине и диаспоре. А тот, кто силен духом, тот побеждает. Мы говорим про одно. Украина и, прежде всего, Украина.